Всех приветствую на своем канале, и сегодня я бы хотел поговорить с вами о вот таком вот замечательном электровелосипеде Kugu Kirin V3 Pro Plus. Покатавшись на нем километров 200-230, точный пробег сказать не могу. Почему, расскажу в минусах. И у меня сложилось свое мнение об этом велосипеде, я выявил в нем косяки, но я их устранил. И расскажу сегодня, каким образом. В основном велосипед мне понравился. Я его изначально, когда заказывал, хотел именно использовать как курьерский, но он оказался очень удобным, и я его использую просто на постоянной основе. До этого у меня были электросамокаты. Но в итоге, электровелосипед мне показался удобнее намного. А я, наверное, сразу в лоб начну с минусов. Начнем с того, что если вы посмотрите фотографии данного самоката в интернете, велосипеда, простите, вы увидите, что фара у меня находится не на родном месте, и корзинки нет. То, что корзинки нет, это моя прихоть. А то, что фара вот тут, это пришлось. Потому что изначально фара крепится вот тут вот на одном болте, на таком жалком днищенском таком маленьком креплении, вот эта вот здоровенная фара. И если вы будете кататься по кочкам хорошенько, по пересеченке, у вас фара просто отвалится. Поэтому что я сделал? Я снял корзинку. Тут у нас стоят два металлических уголка. За них держится спицами снизу корзина. И вот тут вот идет фара. Я снял корзину и эти уголки вместе с ней. Потом я на верхнее место крепления корзины, использовав эти самые уголки, вот отсюда, перенес фару. Ничего там не перепиливал, не изменял. Просто прикрутил вот на вот эти вот уголки. Теперь она у меня расположена вот так. Так, во-первых, на мой взгляд, и смотрится лучше, но так она держится надежно, это факт. Это важно. Следующее. Аккумулятор. Аккумулятор из коробки. Вот в этом посадочном месте, в этом месте, выделенном под аккумулятор, болтается как говно в проруби. Вот он держится вот на одной рельсе сзади, а места для него то слишком до хрена. И поэтому на каждой кочке аккумулятор стабильно влево-вправо кидает из стороны в сторону. Видел отзывы в интернете, что уже вырывались рельсы крепления с самого, причем, аккумулятора. Это не есть хорошо. Я сразу же сделал себе с помощью мягких проставок, обмотанных в изоленту, вот такие вот валиков. Всего у меня валиков 8. 3 идет по бокам с каждой стороны. И 2 вот идет в районе педалей. И вот тут вот спереди. И аккумулятор, он вставляется, высовывается, ему эти валики не мешают, но они его удерживают надежно. И теперь он не люфтит, не болтается, не скачет. Спокойно могу ездить по любой дороге в этом плане. Следующий минус. Включаем аккумулятор. Подключаем его снова. $60 вольт. А нет, сейчас... вот, все, сбросил. С последней поездки было 48 километров. Опять сбросил до нуля. Пробег каждый раз, когда вы отключаете аккумулятор от контроллера, сбрасывается на 0. Но это неудобно. Я приехал примерно 200-230 километров на нем. Это я выяснил через приложение, через которое я замерял скорость. Смотрел историю поездок. Я их сохранял. И вот так вот узнал точный пробег, я узнать не могу. Так, следующее. Изначально под ногами у нас просто хромированный металл. Не черный, просто не покрашенный, просто хром. Он прям зеркальный, все отражает, но ногами топчется, становится некрасивым, уродливым. Но это уже больше придирки, я просто сюда постелил лавоковрик. Сидушка в комплекте не идет. Это вот временное решение такое. Там только багажник в комплекте на версии плюс. Но через 2 дня уже придет сидушка-трансформер, все будет нормально. Следующее. Видел, что многие покупатели жалуются на то, что люфтит руль. Люфтит руль у велосипеда, у меня вот ничего не люфтит. И даже видел комментарии, когда человек написал, в YouTube я натыкался, автор выкладывал, что он уже отправил велосипед обратно в магазин. Блять, из-за люфта руля. Отправил обратно в магазин. Но люди не понимают, что любая сборная конструкция, если ее неправильно собрать, там, не дотянуть, с магазина он нормально не протянут, будет иметь люфт. А большинство люфтов можно исправить своими руками. Люди покупают велосипед за 60 тысяч рублей, в принципе, который
по характеристикам не уступают более дорогим самокатам, будет еще поудобнее. И, блядь, вот из-за вот маленького люфта руля, еще раз повторюсь, меня ни хрена не люфтил. А он люфтил. Я убрал. Отправляет его обратно в магазины. Ну, это бред, я считаю. Это либо у людей фантазия не работает, либо руки из жопы растут, либо они просто белоручки, которые не могут затянуть банально гайку. Чтобы устранить люфт, мы откручиваем вот эти два болта. Они служат как еще фиксаторы вот верхней траверсы. Откручиваем вот тут вот шестигранником болт. Под этой трубой у нас одна гайка, мы ее снимаем, откручиваем. Мы можем высвободить верхнюю траверсу. Мы ее снимаем, и снизу идет гайка основная, которая притягивает ось вилки к стакану рулевому через подшипники, фиксирует хорошенько. Я вот, например, ключа подходящего не нашел, я взял газовый ключ, затянул гайку, надел траверсу, затянул болты, верхний болт надел. Главное не забыть, там еще шайбочка идет такая тоненькая. Положил шайбу, затянул верхнюю гайку. Моя девушка держала вот перья вилки. Я газовым ключом просто тянул до талого, затянул. Руль поворачивается, в смысле не перетянул. Потом, когда правильно наденете стойку руля, гайку видно не будет. У автора видео гайка была наружу, я не знаю, как он так надел. И все, и тоже вот я взял шестигранник, чтобы рычаг был побольше, на шестигранник насадил трубу пустую внутри. И до усрачки просто затягивал, затянул хорошо. После этого я уже обслуживал, разбирается оно также нормально. Также до усрачки тянешь обратно, но раскручивается. Все, никакого люфта. Если минимальные люфты есть, я проверял, но он прям совсем минимальный. Это просто потому, что нога там слегка еле заметно вот в штанине двигается на вилке. Но это уже после падения появилось у меня. Это я попозже, может, расскажу. То есть то, что в комментариях вот пишут, что... Блять, у них вот на версии плюс, еще следы падения, люфтят рули, и что все, в утиль велосипед, вот на версии 3 Pro просто было лучше. Да ни хрена подобного, не люфтит, просто если у вас руки не из жопы, у вас ничего люфтить не будет. Это делов буквально на минут 20. После третьей покатушки самокат начал прям громко скрипеть. Я сначала грешил на амортизаторы, но амортизаторы тут не скрипят. Там внутри втулочка, вокруг втулки полимерная какая-то или силиконовая проставка. Скрипеть начинает ось вот эта вот, которая удерживает заднюю подвеску снизу. И там было чуть-чуть смазки. Я открутил, высунулось, посмотрел, недостаточно. Я набил сюда вот внутрь смазочки, ось всю смазал. Тут промазал все вокруг, где утягивается. Скрип пропал. Больше ничего не скрипит. А теперь, из-за чего я обратил внимание именно на версию плюс и какие положительные моменты я заметил, когда он уже ко мне пришел во время переборки. Для начала, как вы можете видеть, вот тут таких вот полукруглых отростков, крыльев нет, но сама по себе рама у него тут потолще идет. Она сама по себе усилена и без этих крыльев. Сразу же в комплекте аккумулятор на 28,6 ампер-час, 60 вольт. Очень удобные вот эти подножки. Я сначала думал, нужны они мне или нет, но вот когда пришел велосипед, я понял, что вот я ставлю ноги так, и мне неудобно ставить две ноги просто на вот эту вот узкую панельку. У меня вот всегда они задействованы, вот по ним видно. Вот такие вот подножные. Цепь я сразу снял, педальки оставил, чтобы со стороны было видно, что это велосипед, чтобы меньше вопросов вызывать. Цепь снял, она только гремела, мешала, вот это вот трещала. Толку от нее нет. На таких коротких педалях ехать неудобно. Вы не будете ехать на них. Неудобно, тяжело, и плюс нога полностью не выпрямляется. У меня максимально задрано сиденье. Еще из плюсов. Он гидроизолирован с завода. Не везде аккуратно. Аккумулятор гидроизолирован. Но вот почему не везде аккуратно, говорю, вот тут у нас он немножко даже подпачкан заводским вот этим силиконом. Он где-то вылазит из швов, на мотор-колесе вот тоже видно вылазит. Но, блин, то, что он вылазит, это вот даже хорошо, потому что я пока не увидел, я не думал, что он гидроизолирован с завода. Контроллер тоже гидроизолирован. Все входы проводов, все коннекторы залиты, гидроизолированы, это хорошо. В фарах входы проводов гидроизолированы. И вот в этой вот коробочке, где сходятся все провода, все залито, все гидроизолировано, причем достаточно аккуратно, стыки проводов. Экранчик тоже. То есть все, что нужно, все тут гидроизолировано. Пыльнички пыльные, кстати, идут в комплекте. Зеркала тоже кидают в комплекте, только их надо правильно настроить, чтобы было удобно ездить. В остальном у меня к велосипеду
никаких претензий нет. Больше положительных эмоций от него. Жалуются в интернете, что, ну, тяги им не хватает. Там, в маленькую горочку уже не тянет. В затяжную горку небольшую у нас с моей девушкой, я 66 килограмм, девушка 45, тянет спокойно, скорость набирает. В резкую горку нет, но вот мы с вами сейчас покатаемся, там у нас дамба, мы в нее заедем, одного меня он затаскивает. А скорость набирает уверенно, тяга у него в принципе хорошая. Вот для городских условий тяга хорошая. Попробуем с вами тут еще прокатиться. Но подвеска, и правда, она тут не для вида, она работает. Можно и по пересеченке прогнать. Пробег полностью пока не замерял. Он и правда очень большой, я сзади не высаживал. Но когда буду доставлять на нем, думаю, там аккумулятор высадится и не раз. Второй придется покупать. Там уже смогу точно сказать, какой пробег у меня получился на одном заряде. И еще одна хренотень, но она такая довольно-таки неприятная. Во время нажатия на тормоз не светится стопарь. То есть фара сама по себе работает. Сама по себе фара горит, но когда нажимаешь на стоп-сигнал с выключенным светом даже, она не будет светиться. И последнее, что я скажу перед тем, как начать кататься. Многие в интернете, я тоже видел, пишут: велосипед может быть и неплохой, да только вот мы поискали, короче, детали, на него хер найдешь. Детали купить негде. Но это опять, мне кажется, человеческая либо невнимательность, либо узкое мышление. Велосипеды-монстры все аналогичные. Как на него нет деталей? Вилка один в один, как Минако. То есть на Минако запчастей просто дохренища в интернете. Колеса один в один Минако. Да хоть раму на минаковскую заменить, туда все это влезет, ну то есть встанет. Тут они практически все аналогичны. Зачем искать именно на Кугу V3 Pro, V3 Pro Plus, если можно найти запчасти от любого монстра, и они подходят. Ну то есть фара говно. Очень узко светит. Как будто вот, ну, я направляю метров на 6 перед собой, и тут просто как муха ебать. Ну, в общем, метров на 5 перед собой вот так вот свечу, и такое ощущение, как будто передо мной просто 3-метровый телевизор вот такой вот работает, светится на земле. Очень узкая. Ну все, в принципе, по основным моментам пробежался. Давайте теперь прокатимся, я нацеплю GoPro и... Сука, мухи чтобы бомжи. Ну все, основные моменты я за него так рассказал. Теперь мы с вами поедем покатаемся, вы посмотрите, как он едет по пересеченке, как он едет по тротуару, как он в дамбу затянет и так далее. Итак, для вас прошла 1 секунда, а для меня целых 5 минут, пока я покурил, поэтому прямо сейчас мы заводимся и отправляемся в дорогу. Сразу поехать мы не можем. Сколько ручку не крутите, вы не поедете, у нас тут стоит защита от идиота. Мы зажимаем тормоз, все, блокировка снялась, только теперь мы можем ехать. Ставим первую скорость и начинаем плавно. Велосипед трогается мягко, чувствуется тяга, но он не дергает, не пытается подорвать вас на заднее колесо. Едет уверенно и далеко уезжать не будем. Тут как раз у нас есть такая убитая дорога, проедемся по ней. Тянет хорошо. Едем без проблем. Давайте скорость, наверное, вторую поставим. Едет вообще отлично. Оп. Не уйти бы в грязь. Так, мы выехали к дамбе. Сейчас мы заедем на нее, включаем 3-ю скорость. Не знаю, будет ли видно на видео, какой угол тут на самом деле уклона, но он тут большой. Затащил без проблем. Сейчас я оглянусь. Не знаю, будет понятно, нет, но угол тут охрененный. Так, едем дальше. А давайте-ка, наверное, развернемся. И погнали, по дамбе проедемся.
Туда не хочу выезжать, там очень узкий тротуар. Людей будет сложно объезжать, тем более я сейчас нахожусь с противоположной стороны моста. Люди все будут идти ко мне навстречу, поедем обратно. Выйдем так же, как заезжали, и поедем дальше в город. Так, это что у нас там на встрече идет? Питбайк. Почти такой же крутой, как и я. Чуть-чуть не туда поехал. Спускаемся. Опа. Оп. Проходите, пожалуйста. Не увидел вас из-за веток. Так, у меня телефон звонит. Жопа. Блять. Сейчас я не включаю первую скорость, там вторую, я еду на третьей. Ручкой вполне себе можно регулировать скорость. Кстати, одной рукой велосипед удерживается спокойно. Руль не пытается куда-то в сторону вырваться. То, что сзади гремит, это вот подножка. И есть у меня подозрение, что все-таки контроллер не закреплен в коробке в своем месте. Так, едем. С маневренностью велосипеда все хорошо. Управляется легко, интуитивно. Не пытается кинуть тебя куда-то туда, куда тебе не надо. Управлять лучше наклонами. Если как на электросамокате пытаться руль крутить, может в воблу кинуть. А если управлять как на мопеде, мотоцикле, то он очень плавно и мягко рулится. Так, давайте-ка встанем с велосипедом в тенек, потому что пекло у нас невыносимое, солнце жарит. Ставим на подножку. Если будем уходить, если будем уходить, мы просто нажмем на блокировку. Объясняю, кстати, как работает пульт. Я сам не сразу разобрался. Блокировка и разблокировка понятно сразу. Дальше есть центральная кнопка. Долгое нажатие. Просто поезд на парковке. 2 раза нажать. Активируется велосипед, включается. Чтобы выключить, опять ставим на... Так. Нажимаем на открытый замочек. Нажимаем на закрытый, он ставится на блокировку. Теперь он не реагирует никак на сигнализацию, потому что реагирует он на сигнализацию, если покрутить колесо. Вот. Либо если подует легкий ветерок, а если какой-то богодул на него сядет, она не работает. То есть непонятно. Короче, работает, когда хочет, либо когда колесо крутится. Но, когда работает сигнализация, колесо не вращается. То есть она тормозит электронно. Все.
я не могу его провернуть руками. Ну и также всем весом тоже пытался не проворачиваться. Вот такая вот система безопасности. Но вожу с собой еще в противоугонку. Также видел, что обсуждается в группе, можно ли как-нибудь настроить данный экран, чтобы с места сильно не подрывало. Я не вижу смысла что-то тут настраивать, потому что вот третья скорость у меня включена. Абсолютно спокойно я плавно нажимаю ручку газа и трогаюсь как мне надо. На третьей скорости вот я могу держать, вот я еду 10 км в час, спокойно. Надо ускориться, ускоряешься. Не надо, точно так же спокойно на третьей скорости. И когда ты ускоряешься, не обязательно происходит подрыв. Это зависит от того, как ты ручку газа дергаешь. Так, ну сейчас будет слепая зона. Надо осторожнее в нее въехать, никого не сбить. Байк, да? Дима, Это? что, сколько стоит такой вообще? Ты Вот? что, купить собираешься? Не, ну просто... Ну зачем? Ну ради интереса вот. Ну ради интереса 63. А сколько 63 тысячи? Полтос. Полтос. Вообще нормально. Мы считаем мопед. То, что вот сейчас слышен скрип, небольшой. Но может на камере он будет более ярко выражен. Этот скрипит под седухой. Пружина прям под жопой. Это не ось. Ой, блядь. Ой, ёпки. Так, ну сейчас мы едем по абсолютно практически ровному тротуару. Может быть, на самокате, на 10-дюймовых колесах тут бы создавался какой-нибудь дискомфорт. Ну, на 16 колесах, как на данном монстре, это не чувствуется, это не ощущается. По дороге едет абсолютно уверенно. По спидометру 53 было. Город этот зеленый. Единственное, что мне нравится в Уссурийске, то что тут прям овер до хрена зелени. Это очень красиво по лету. У нас ее не стремятся всю вырезать, все что-нибудь застроить. У нас очень много деревьев, кустов, парки. Куда ни поверни, везде деревья. Это прикольно. Вот у нас главная площадь сейчас будет. И тут все в деревьях. Супер. Это вот небольшие неровности, но когда проезжаете прям по каким-то большим кочкам, рекомендую встать на педали ногами, не крутить их, просто встать и помочь ногами отработать, чтобы не подпрыгивать. Это что у нас? Автозвук, что ли? Да, это автозвук. Вон все стоят с открытыми багажниками, оттуда сабвуферы, блин, виднеются. Прикольно, но походу они еще только разогреваются, потому что проверяются там. Опа.
Не встал, отвлекся. Сейчас попробую поставить ноги на педали. Ноги на педали. Оба. Намного комфортнее. Но гремит, конечно, он. Но я уже перестал обращать на это внимание, потому что гремит, но хуже не становится. Ничего там не разваливается. Все-таки есть у меня подозрение, что контроллер хреново закреплен и вверх-вниз во время движения скачет. Но с другой стороны, там места не так до хера. В общем, надо смотреть. Смотреть, осматривать лично, как оно там вообще. Это мы с вами заспавнились в районе... А, ну там Новый ГУМ. Так, собаки. Сейчас будем скорость сбрасывать. Сука. Злая, коварная сука. Рыжая. Это я про собаку. Так, тут можем проехать, пока что никого нет. Блин, на этом велосипеде на самом деле где угодно проедешь. Я умудрялся на самокате на 14-дюймовых колесах по лесу гонять. А тут на вот этих 16-дюймовых вообще все похрену. Едешь, ну да, где-то подскакиваешь. Но, блин, он проезжает, он тянет. Еще бы покрышки оффроуд сюда поставить, потому что с завода тут стоят обычные городские, не сликовые, но такие. Поставить внедорожные покрышки, и будет вообще красота. Когда я по этой дороге ехал на самокате на 10-дюймовых колесах без амортизаторов, я страдал. Скоро мы испытаем тот же самый самокат, но уже я установил переднюю, заднюю подвеску. Сразу скажу, это у меня Ninebot, передняя подвеска Монорим, задняя подвеска от умельцев из Екатеринбурга. Будем тестировать вот эту связку. Так, куда бы нам тут с вами... Так, сейчас проверю. Кое-что. Так. Температура колеса, ну, адекватная. Контроллер вот тут тоже не горячий. Батарея вообще прохладная. Нормуль. Ну, давайте тогда что? Тогда, наверное, буду закругляться. Потому что мы с вами по дамбе покатались, в горку заехали, по городу покатались, на бордюры позаезжали. В принципе, как он себя ведет, я показал. Просто ролик с покатушками. Может следующий будет про самокат. Но во всяком случае, на данном канале кататься я буду много. Давайте напоследок дамбу проедем стоя. В общем, уже не буду доставать ником. Как он едет, я вам сегодня показал. Конечно, прям жестких условий никаких не было. Вот этот форм-фактор меня полностью устраивает. Кайфно поставить ноги вперед. Исправите все косяки, и он, во-первых, он очень хорошо тягает с собой груз. Во-вторых, он едет. Вот где вы захотите проехать, там он проедет. Если хотите ездить сильно по жопе прям, то вот, покрышки меняйте на оффроуд. И он поедет, он тянет. Просто как мопед использовать, покататься. Тоже нормуль. То есть, если
у кого-то появились опасения после увиденных отзывов, там, то люфтит, то, блядь, скрипит. Но если у вас руки не из жопы, вы этих отзывов не бойтесь. Все, что я мог вам о нем рассказать, так поверхностно я вам рассказал. Дальше в следующем ролике скажу, что там с контроллером происходит, он барахтается или нет, или как-то подножка стучит. А сегодня буду уже закругляться. Я поеду дальше кататься. GoPro осталось 3% аккумулятора. На GoPro это слишком мало. Сегодня я уже ничего не засниму, потому что, возможно, у меня просто ролик резко оборвется.